привет! Это лето не самое лучшее для путешествий, поэтому мы предпочтем послушать музыку дома. А чтобы не мешать домашним и соседям, слушаем в наушниках. Вы, скорее всего, уже знаете, что если наушники подключать не напрямую к телефону или к компьютеру, а сначала к хорошему усилителю для наушников, то качество звука улучшится драматически. Поэтому мы собрали для вас 6 усилителей и испытали их на премиальных наушниках Focal Stelia полнодиапазонным бериллиевым динамиком. Запись производилась на систему с микрофонами Shure и рекордером Tascam. Мы благодарим салон AV Comfort за помощь в создании этого видео. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал и оставлять свое мнение о видео, о разнице в звуке, которую вы услышали, и о том, какой усилитель вам понравился больше всего. Усилитель для наушников Musatov HA8 был разработан как развитие достаточно популярной модели Musatov HA5SE. Как и модель HA5SE, новый усилитель выполнен по очень интересной схемотехнике с двойным однотактным каскадом. Для того, чтобы улучшить работу двухтактного каскада, была использована технология с независимым управлением верхней и нижней полуволной, что дало возможность перевести работу каждого плеча в однотактное и улучшить звучание всего усилителя в целом. Вторая важная составляющая – в этом усилителе блок питания был вынесен наружу. Это связано с тем, что в некоторых местах сеть очень грязная, и, соответственно, из трансформатора, находящегося внутри корпуса, помехи попадали в сигнал. В новой модели этого не происходит, поскольку блок питания выполнен отдельно в виде адаптера. Сам блок питания нестандартный, он заказной. Он предназначен на пониженную индукцию и пониженную проходную емкость специально для звуковых применений. Такие же блоки питания применяют в измерительной технике для работы с малыми сигналами. Усилитель получил обновленный дизайн с большой ручкой громкости для удобства. Корпус был немного утяжелен, просто для того, чтобы он лучше лежал на столе. Еще одна особенность усилителя – он работает без ограничения по нижним частотам. Он работает от 0 Гц. Таким образом, было значительно улучшено качество низких частот. Выходное сопротивление усилителя низкое, всего 1,2 Ома, и оно не зависит от частоты. Это значит, во всем звуковом диапазоне это сопротивление стабильное, что обеспечивает ровный тональный баланс и отсутствие дополнительных эффектов при переходе между разными видами наушников. Усилитель может работать с наушниками от 8,5 до 600 Ом. И хотя усилитель был разработан в первую очередь для работы в диапазоне от 30 до 100 Ом, он также хорошо работает и с наушниками, если у них чувствительность 600 Ом. А для более тугих наушников уже требуется другая модель, способная дать больше напряжения. У усилителя есть два уровня громкости – 0 дБ и 18,5, что дает возможность более гибко согласовать работу усилителя как с низкоомными, так и с высокоомными наушниками. Они обозначены на усилителе как low и high и означают как низкое и высокое сопротивление, так и низкое и высокое усиление. I saw my victory, and each time you fall, naive tattoos smile. On my lips you know, empty of life, and I am drunk with death. Oh, brother in the have you heard it, brother? Indeed, I heard it, brother. Told you so. Told you that I know. Will these bones gonna rise again? Now my God decided that he would make him a man. Oh, well, then these bones gonna rise again. He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, well, then these bones gonna rise again. Then he decided he would make
him a woman too. Oh, will these bones rise again? He didn't hardly know just what he wanted to do. Standing at the machine every day for all my life, I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life, I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Наушники класса Hi-Fi способны выдать максимальное качество звука при условии подключения к усилителю соответствующего уровня. Поэтому производители аудиооборудования активно разрабатывают такие устройства. Не остался в стороне бренд Project. Австрийская компания, работающая с 1985 года, прославилась благодаря своим виниловым проигрывателям, которые стали одними из лучших в Европе. Но в каталоге торговой марки можно встретить и другие виды устройств. Одним из ярких представителей оборудования австрийского бренда стал усилитель для наушников Project Headbox DS2. Чем же эта модель может привлечь аудиофилов? Усилитель Project Headbox DS2 способен эффективно раскачивать наушники любого типа, включая планарно-магнитные, требующие максимальной мощности. Он без проблем выдает 550 мВ на канал при сопротивлении 33 Ом, чего достаточно для работы с самыми требовательными головными телефонами. Модель позволяет задавать нужную из 3 настроек выходного тока и выбирать одну из 4 настроек коэффициента усиления. Это позволяет подключать любые наушники высокого класса со стандартным импедансом от 8 до 600 Ом и полностью раскрывает их возможности. Прибор имеет полностью балансную аудиофильскую конструкцию двойное моно. Это делает сигналы в обоих каналах независимыми и исключает какое-либо их влияние друг на друга. В результате достигается чистейший звук. Кроме того, установленный инвертор фазы обеспечивает преобразование на входе небалансного сигнала в балансный. Высокое качество звука без малейших шумов и помех обеспечивает два чипа TPA6120A2 от компании Texas Instruments, который обладает повышенной пропускной способностью и динамическим диапазоном до 128 дБ.
Для подключения наушников на передней панели корпуса Headbox DS2 размещена пара разъемов типа RCA и пара балансных XLR разъемов. Для прослушивания музыки возможно одновременное использование обоих выходов. При этом балансный выход обеспечивает оптимальное качество и частоту звучания. Усилитель для наушников Project Headbox DS2 выполнен в компактном корпусе из алюминиевого сплава. Смотрится очень добротно и стильно. Также доступен вариант с боковыми накладками из натурального дерева. Они придают устройству дополнительный шик. На передней панели усилителя расположена кнопка включения перевода в режим ожидания, балансные и небалансные выходы для наушников, кнопка селектора для выбора между ними. Также имеются кнопки выбора режима усиления для балансного и небалансного выхода, кнопка настройки тока на выходе и соответствующая индикация. Таким образом, все, что нужно для управления аппаратом, находится под рукой. Пользователь может наслаждаться превосходным звуком, не отвлекаясь ни на что. Oh, brother Linda, have you heard it? Brother, indeed, I heard it. Brother told you so. Who told you that I know? Will these bones rise again? Now my God decided that he would make him a man. Oh, will these bones rise again? He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, will these bones rise again? Then he decided he would make him a woman too. Oh, will these bones rise again? He didn't hardly know just what he wanted to do.
Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush. Push. Cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush. Push. Cash. Представляем вам балансную версию усилителя для наушников Felix Audio. Усилитель полностью балансный. От входов до выходов и даже питание абсолютно раздельно на каждый канал. В усилителе применены два трансформатора, которые включены таким образом, чтобы получить низкое значение индукции, что хорошо сказывается на питании усилителя. Такое включение трансформаторов полностью нивелирует кривой синус в сети, постоянки в сети, помехи в электропитании. Другая фишка усилителя – в блоке питания использован синхронный выпрямитель на транзисторах. Он не имеет недостатков диодного мостика и по форме сигнала идентичен кенотрону. То есть он выдает такое же чистое питание, как кенотрон, но опять же не имеет его недостатков – высокого внутреннего сопротивления. Синхронный выпрямитель на транзисторах имеет низкое выходное сопротивление и очень чистый сигнал, что сказывается максимально положительно на звучании усилителя. Платы усилителя выполнены на очень мощных микросхемах операционных усилителей. Обвязка осуществлена на хороших элементах – резисторах с карбоновым слоем, а также конденсаторах Elna Kerofine, который выдает открытое и ясное звучание. Усилитель имеет очень большой запас мощности. В балансном включении она достигает 15 Вт на нагрузку 10 Ом. Это означает, что усилитель справится с любыми наушниками. Также есть версия такого же усилителя, в котором реализован переключаемый выход для акустических систем. То есть днем вы можете слушать с него музыку на колонках, а вечером, чтобы не мешать окружающим, переключиться на наушники. Indeed, I heard it, brother. Told you so. Told you that I know. Will these bones gonna rise again? Now my God decided that He would make him a man. Oh, will these bones gonna rise again? He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, will these bones gonna rise again? Then he decided he would make him a woman too. Oh, will these bones gonna rise again? He didn't hardly know just what he wanted to do.
the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Усилитель для наушников Simple Headphone стал первым опытом разработки устройств этого типа для компании Unison Research. Поэтому неудивительно, что итальянский бренд проявил при его создании свойственную для себя щепетильность и творческий подход. На выходе удалось получить продукт, который многими экспертами признается одним из лучших устройств в современной линейке фирмы. Unison Research SH – ламповый усилитель для наушников с цифроаналоговым преобразователем, позволяющим подключать аппарат к любым цифровым источникам звука. При этом каждая из составляющих аппарата решена с бескомпромиссным подходом. Асимметричный триодный усилитель чистого класса А реализован по однотактной схеме с лампами ECC83 12AX7 на входных каскадах, а на выходе с двумя EL84. Трансформаторный вход позволяет подключать любые наушники класса Hi-Fi со стандартным сопротивлением, обеспечивая насыщенное и динамичное звучание. Модель работает в диапазоне частот от 10 Гц до 50 кГц. Искажение звучания не превышает значения 0,2%. Значение импеданса нагрузки составляет от 10 до 150 Ом при выходном вольтаже от 0,5 до 1,5 вольт. ЦАП выполнен на основе чипа ESS Sabre. Преобразователь обеспечивает обработку сигнала в форматах PCM до 32 бит 384 кГц и DSD 64 бита 128 кГц. Сочетание ЦАП от Sabre и лампового усилителя позволяет добиваться предельно четкого, но вместе с тем по-настоящему лампового звучания. Примененная разработчиками коммутация позволяет использовать популярные варианты подключений. На передней панели корпуса размещены два параллельных выхода 6,3 мм. Правый разъем предназначен для головных телефонов с импедансом от 60 до 150 Ом. К левому выходу подключаются наушники с сопротивлением от 10 до 40 Ом. Между гнездами входов расположена пара тумблеров. Один из них предназначен для переключения между ЦАП и линейным входом. Второй тумблер используется для установки чувствительности наушников. На задней панели размещены необходимый минимум входов, 2 RCA, а также разъем USB для подключения к ЦАПу. Устройство выполнено в элегантном черном корпусе из алюминиевого сплава. Передняя панель корпуса отделана натуральным деревом с контрастными вставками вокруг гнезд выходов и внушительного диска регулятора громкости. Предлагается два варианта отделки – темное дерево со светлыми вставками и светлое дерево с темными вставками. Лампы спрятаны внутри корпуса. Для улучшенного теплообмена на верхней крышке над ними расположена металлическая сетка. Благодаря своему уютному дизайну Unison Research CH способен занять достойное место на полке аудиофила. Indeed, I heard it, brother.
my God decided that he would make him a man. Oh, well, then these bones will rise again. He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, well, then these bones will rise again. Then he decided he would make him a woman too. Oh, well, then these bones will rise again. He didn't hardly know just what he wanted to do. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I needed it. The only thing I want is just to rush, push, dash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I needed it. The only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I needed it. The only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I needed it. The only thing I want is just to rush, push. Усилитель для наушников Arch производства французского бренда Focal реализован по принципу 2 в 1. В одном устройстве объединены цифроаналоговый преобразователь и усилитель класса А, работающий в диапазоне частот от 10 Гц до 100 кГц. Модель идеально подходит для наушников высокого уровня, помогает им полностью раскрыть свои возможности и обеспечить для аудиофила оптимальный режим прослушивания. Кроме того, Arch можно использовать в качестве предварительного усилителя. Устройство заточено на работу с фирменными наушниками класса Hi-Fi производства Focal. В него изначально вшиты предустановки для моделей головных телефонов французского бренда Stellia, Utopia, Elegia, Clea и Elea.
Поэтому пользователю достаточно выбрать соответствующий режим и наслаждаться идеальным звуком. Разумеется, Focal Arch подойдет и для работы с наушниками других производителей с импедансом от 16 до 600 Ом. Схема усилителя для наушников построена по принципу двойного моно, за счет чего практически исключаются перекрестные помехи, которые могут возникать между каналами в традиционном стерео. В результате в каждый из каналов выводится чистейший сигнал. Focal Arch оснащается двумя балансными цифроаналоговыми преобразователями AK4490, что позволяет обрабатывать форматы PCM до 384 кГц и DSD-256 11,2 МГц. Обработанный сигнал подается на усилитель для наушников, который может работать в двух режимах – токовом и гибридном. Благодаря реализованной схемотехнике слушатель получает чистое звучание, которое максимально точно передает каждую ноту записи. Максимальный эффект достигается при использовании пресетов, которые оптимизируют режим усиления для соответствующей модели наушников с учетом ее характеристик. Focal Arch выполнен в изящном черном корпусе из алюминиевого сплава. На передней панели устройства расположены выходной разъем XLR для подключения наушников через симметричный кабель. Использование этого выхода рекомендовано производителям для получения оптимального качества звучания. Также имеется разъем RCA 6,35 мм. Для удобного управления работой устройства на лицевую панель вынесена многофункциональная кнопка и дисплей. На заднюю панель корпуса усилителя вынесены порты USB, один из которых используется для обновления прошивки устройства, а второй для подключения к цифровому источнику звука. Также имеется 3 цифровых и 1 аналоговый вход RCA. Такая коммутация дает возможность подключать практически любой источник сигнала. Для использования Arch в качестве ЦАП при работе с внешними усилителями предусмотрен один балансный и один RCA выход. Внешней фишкой Focal Arch стала элегантная алюминиевая подставка для наушников, выдержанная в фирменном стиле французского бренда, закрепляется на верхней крышке корпуса. Oh, brother in the have you heard it, brother? Indeed, I heard it, brother. Told you so. Told you that I know. Will these bones gonna rise again? Now my God decided that he would make him a man. Oh, well, then these bones gonna rise again. He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, well, then these bones gonna rise again. Then he decided he would make him a woman too. Oh, well, then these bones gonna rise again. He didn't hardly know just what he wanted to do.
Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Ion HA3 – редкая в своем роде модель для современного рынка аудиофильского оборудования. Это самый настоящий двублочный ламповый усилитель для наушников, разработан легендарным австрийским брендом Ion Audio. В его основе лежит однотактная схема на фирменных триодах AA45 Mesh, которые эффективно расположены на верхней крышке корпуса устройства. Эти лампы ручного изготовления тщательно отбираются по рабочим характеристикам. Предварительный каскад модели построен на лампах 12AU7, также тщательно отобранных для лучшего сочетания с триодами. Такой щепетильный подход производителя к построению создает идеальный баланс характеристик усилителя и позволяет добиваться идеального качества звучания. Электроника применяется исключительно во вспомогательных схемах, включая индикацию уровня сигнала, а также схему выдержки включения ламп и так далее. Архитектура звукового тракта обеспечивает минимальный путь прохождения сигнала и реализована без дополнительных схем, которые могут оказать влияние на качество звука. Традиционно для Ion Audio в схеме HA3 применяются высококлассные компоненты. Взять, к примеру, оригинальные трансформаторы, выполненные на суперпермалоевом сердечнике, которые обладают широчайшим частотным диапазоном и работают с минимальными потерями. Также в Ion HA3 установлены два межкаскадных высоковольтных конденсатора. Первый имеет емкость 0,47 микрофарад, параллельно к нему подключен второй конденсатор емкостью 0,001 микрофарад. Он призван улучшить качество передачи высокочастотного диапазона. И он отлично справляется со своей задачей. Ключевое значение для качественного усилителя имеет мощный блок питания. В этом плане разработчики Ion HA3 тоже решили не искать компромиссов. Блок питания вынесен в отдельный корпус, габариты которого идентичны габаритам корпуса самого усилителя. Блок оснащен тороидальным трансформатором и двумя трансформаторами на Ш-образных сердечниках. Имеются платы фильтрации входного напряжения, выпрямители, схема стабилизации. Отдельные линии питания организованы для каждого каскада и для вспомогательных схем, что практически исключает нежелательные воздействия. За счет выноса блока питания в отдельный корпус удалось добиться эффективного экранирования и обеспечить виброразвязку трансформаторов питания и усилительных каскадов. Усилитель Ion HA3 выдает выходную мощность 500 мВт при сопротивлении 32 Ом и работает в диапазоне частот от 15 Гц до 35 кГц.
К устройству можно подключать любые наушники с импедансом от 16 до 600 Ом. Усилитель раскрывает возможности головных телефонов класса Hi-Fi полностью, от арматурных вкладышей до магнитно-планарных моделей повышенной мощности и позволяет добиваться бескомпромиссного качества звучания. It's your failure. I saw my victory, and each time you fall, naive tattoos smile on my lips. You know, empty of life, and I am drunk with death. Oh, brother in the have you heard it? Brother, indeed I heard it. Brother told you so. Told you that I know. Will these bones rise again? Now my God decided that he would make him a man. Oh, will these bones rise again? He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, will these bones rise again? Then he decided he would make him a woman too. Oh, will these bones rise again? He didn't hardly know just what he wanted to do. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash. Standing at the machine every day for all my life. I'm used to do it and I need it. It's the only thing I want is just to rush, push, cash.